Загородный оздоровительный лагерь «Костер» вновь гостеприимно принимает у себя ребят со всех уголков Тамбовщины и не только. Здесь дан старт заключительной смене лета 2019. В этом году география заезда – это вся Тамбовская область. У нас есть и Мучкап, и Печаево, и Жердевка, и Уварово, и Рассказовский район, Тамбовский район, Тамбов и город Котовск – самые большие делегации. Также город Кирсанов тоже самая большая делегация. К нам уже заехало 415 человек, еще некоторые дети не подъехали, это дальние наши районы. В четвертой смене ребятам скучать не придется, у них ответственная миссия. Каждый день им предстоит выбирать новый штаб, организовывать мероприятия и не только. Недаром смена называется «Арт-пространство». Мы решили, что именно в этой смене будет детское самоуправление. У нас работает 4 штаба. Это кураторский штаб, пресс-служба, правый штаб и эко-штаб. Каждый день мы выбираем новых ребят, которые входят в этот штаб, и они управляют лагерем и помогают вожатым и воспитателям. И это очень удобно и очень интересно. Детям нравится, они прочувствуют всю ответственность, которая лежит теперь уже не только на вожатых воспитателей, но и на них. И они включаются в игру. Теперь вместо отрядов креативное бюро. Каждый набирает как можно больше так называемых механизмов, которые клеятся на специальном стенде. Затем будет выбран самый лучший отряд. Но это впереди, а пока ребята каждый день проводят необычные акции. Каждый день мы проводим акции. Это для того, чтобы дети научились креативно мыслить, придумывать и очень классно выступать, потому что, мне кажется, в наше время это важно, чтобы дети именно творчески могли что-то делать и мыслить. И им это обязательно пригодится в дальнейшей жизни, я думаю. Вот они всего несколько дней у вас как уже проявили себя как творческие личности? Да, очень интересные акции. Дети уже теперь не просто ходят по парам столовой, а ходят не только там с песнями, они ходят по необычному, руки вверх, дарят там, например, какие-то листовки, обнимают друг друга, например, это акция добра. Вечерние мероприятия у нас идут очень интересно, потому что мы стараемся, чтобы именно дети готовили номера, а вожатые только им немного помогали, а не как иногда бывает обычно, что вожатые все делают, а дети не всегда все хотят делать. Но мы хотим, чтобы вот именно дети прочувствовали и научились всему этому выступать. На торжественное открытие смены собрались все 10 отрядов. По традиции вначале звучат напутственные слова. Вам, кто здесь отдыхает, очень повезло, потому что лагерь «Костер» является одним из лучших в нашей области. Здесь созданы все условия для вашего комфортного, интересного отдыха. Здесь работает замечательный коллектив. Хочется пожелать вам, ребята, хорошей погоды, веселых, интересных мероприятий, чтобы вы прекрасно отдохнули и набрались сил. На линейке перекличка. Каждый отряд, то есть бюро, имеет свое название и свой девиз. Наше бюро – котлеты! Наш девиз – всегда готовы! Кристина, ты только идей думаешь! На открытии, как всегда, ребята танцевали, читали стихи и, конечно же, исполнили гимн любимого лагеря. Костер родной, прими привет, костер родной, живи 100 лет, костер родной, где ты и я, одна семья. Костер родной, тебе салют, костер родной, года бегут, но вместе мы с тобой во всем. Кристина Маркова, Игорь Шмырев, Котовские новости.